Всем привет, ребята! И сегодня у нас новый рейс. Только в, на нашем острове, но просто нам надо будет трошки пролететь Ой, сейчас я вам покажу. Ось, на, ось наш аэропорт. А ось, ось Влево слева влев, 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 влев. и чуть-чуть вверх, вот и островец, мы будем туда лететь. С левой стороны, вот на карте мы будем туда лететь. Туда еще он это и Туда мы сейчас будем идти. Это самый короткий рейс. Самый короткий, но самый дорогой то, что ты тут летишь. Мало человек, и это... везде тут бизнес-класс, так что за надо хорошо затруднить, чтобы полетать на таком. Плюс самолет дуже быстрый, да, это тоже. Ой, я начальная задняя передача ключи. ну ладно, ничего страшного. Все, взлетаем. Взлетаем и улетаем. Ой, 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 сейчас я врежусь, сейчас я не врежусь, а не врежусь, а не врежусь, Сейчас летаем. Летаем, конечно, мы не с полосы, но ничего. Зато взлетаем. Это будет хорошо. что взлетаем, все остальное не важно. Да-да-да-да-да-да. Мы летим, мы летим, мы летим. Далеко, далеко, далеко. Хотя вообще недалеко нам улететь пару минут для пассажиров это буквально пол секунды, наверное, даже на пару минут. То, что нужно реально быстро лететь. Это, наверное, самый короткий ролик про полет на моем канале. То, что меньше, короче, этого я никогда не бачу. Я не бачу потому что ну, мы... капец. Ну, как я и казал я люблю делать короткие видео, не люблю длинные. Не знаю, чего, но постоянно у меня короткие видео получаются. Хоть я и стараюсь делать длинные, но постоянно не получается. Постоянно. Вот, ну, Такую вышку даже просто видно. Так, на карте мы уже можем бачить аэропорт, куда мы сейчас заходим. Вон, я уже бачил маячки. И мы туда прямо сейчас заходим и поднимемся. Вот это будет самое просто самая маленькая... Самый маленький рейс. Именно из-за чего? Именно из-за того, что это самый маленький рейс мы сейчас туда уйдем и обратно уйдем тоже, ну, как-то понимать. Просто нам надо туда привезти, чтобы люди даже до, ну, эм, э, переместились и назад здесь тоже будут люди. Так что иногда есть такой чуть-чуть двойные, можно сказать. Туда, туда и назад будут рейс у нас. Ну, назад, конечно, будет сложно приземляться чуть-чуть. Так, все, мы добавляем скорость, включаем закрылку. Скорость добавляется, выпускаем шасси, снижаем высоту. Скорость добавляется, сбавляется. Скорость добавляется, хоть и медленно, но сбавляется. Спасибо, что хотя бы добавляется. Заходим на посадку. Уважаемые пассажиры, приготовьтесь, выходите на сутки самолета. Самолет надо покинуть. А кстати, в прошлой серии у меня в прошлом видео вчера меня самолет, точнее там движок загорелся, ну в общем-то, он эм, чуть-чуть взорвался. Да? Он чуть-чуть взорвался. Не, двигатель, а самолет. Полностью разорвался. Это, это реально самый короткий полет, который когда я когда-нибудь я Хотя у сегодня Новый год, так что может вас даже не это мыть, может. Может, может, может. Может снять просто коротенькое видео, если. Хотя нет, с будет короткое видео, но у меня еще будет другая серия про муравьи. Вот все короткое видео и все. Так, все, ребята. Короче, да, я принял решение, мы сейчас сюда прилетим и все. А назад полетят уже уже другим на со мной. Другие рейс будут там, я бачу. Ну, по крайней мере, они видели, бачили, а я не бачу ничего. Мне просто сказали прилететь, их высадить. Все, самолет оставить. Назад. Назад туда в под кораблевский. И на корабли туда плюс Плысты. А, не-не-не, за мной вертолет прилетит точно. Да, да. За мной прилетит вертолет. Воу-воу. Все, заезжаем заезжаем ой там новогодняя елочка стоит да ну не елка а маечка новогодняя чуть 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 новогодний суеты кстати вот топливо на этом самолете капец быстро заканчивается Разрабим топливо, самолет. пожиратель топлива, я, не знаю, это. Это не топливо. я У меня было богато топлива, и осталось буквально мало. Буквально несколько. Буквально несколько не осталось топлива. Вы вита, вы, так, вы, так, вы так. Так, мы залетили. Сейчас будем паркуватися на стенд 5, получается. Получается на стенд 5 нам надо. Почему не потом там стенд? Я не побачу, я там этому надо. Стенд якийсь там. А, нет, стенд, стенд один, стенд один, да. Нам на стенд один, на стенд один. Я он поближе, чтобы было все ровно. Он ну, не прям же от первого лица вышел. Заворачиваем, поворачиваем. На такой скорости, конечно, великой, да. Ну ничего, ну мы все равно сейчас сбавим скорость, потому что нам надо аккуратненько заехать. Представим, что тут, короче, стоит челик, знаете, я в аэропортах махаю палками с чтобы мы по нему по темному по его маршруту ехали. Ну, представим, конечно. Конечно же, что представим. Так, ну, вот эти трапы, они сами подгонить. Моя задача проехать осторожненько. Четлины зацепляя двигателем эту их штуку. Приземлите. Ну. Да. Все, приземлились. Выходим из кабины. Моя работа сделана. Дальше сами за себя отвечали. Все, пассажиры, да, свидос? О, это как понимать? Да, свидос имеется в виду не залазить на трап. А, эм... Ладно, окей, я сделаю. я не хотел. Э, что происходит? Ладно, восьми самолет, все, я приземлился, все, я погнал в пить чайок. Чайок, мы не быстро, я тут за чайком, ёханый бабай, приехал. Прилети, точнее. Дай мне чайок, а ну быстро чай сюда неси, э, алло. О, э, а что тут черный робокс, видишь, вроде синий.